Отже, лайв-студія знову з вами. Ми переходимо до сусідньої студії для обговорення наступної теми. Звучить воно наступним чином. Європарламент виступив за припинення проєкту «Північний потік-2». Мій колега Євген Салтан представить нашого гостя. Так, вітаємо вас. Ось студія Андрій Фальковський, доцент Одеського регіонального інституту Держуправління при президентові України. Вітаємо вас. Доброго дня. Зовсім скоро до нас долучиться Михайло Борисов, економіст. Тому розпочинаємо цей ефір разом з вами. Ну і ставимо традиційне питання. Чи призупинить будівництво Північного потоку-2, так або ні? Це питання ми ставимо для наших телеглядачів і, відповідно, для нашого гостя. Ваша думка? По моему мнению, действительно, решение, которое принято Европейским парламентом, оно является взвешенным, и наши европейские партнеры приняли это решение не только по соображениям сотрудничества, продолжения сотрудничества с Украиной, но и с тем, что, вероятно всего, они нашли, что он не является экономически эффективным и экономически целесообразным. А на вашу думку, чи загрожує він європейській безпеці, власне? Этот поток? З політичної точки зору. Європа на протязі вже дуже довгого часу, починаючи з 1973 року, з нефтяного кризису, який произошел в результаті арабо-ізраїльської війни судного дня, коли арабские страны приостановили поставку нефти в Америку и в Западную Европу, то есть странам, которые поддерживали Израиль. Они постоянно ищут возможный баланс между экономической состоятельностью своего энергетического потенциала и поиском альтернативных источников энергии. То есть Европа, начиная с этого времени, еще с начала 70-х годов, постоянно борется за диверсификацию источников энергии и поставок нефти и газа в частности. Я думаю, что вот это вот событие, которое произошло сейчас, то есть связанное с неподдержанием вот этого вот строительства «Северного потока-2», оно связано еще и с тем, что Европа, вероятно, рассматривает другие альтернативные источники поставок газа в европейские страны. А какая эта альтернатива может быть? Альтернатива может быть то, о чем сейчас говорят израильские СМИ, о поставке газа, который разрабатывается на шельфе между Израилем и Кипром, через Грецию, через Италию, то есть через страны Южной Европы. И это один из возможных проектов. А чи не запізно була ухвалена ця резолюція, якщо ви кажете, що Європа визнає політичним так, будівництвом газопроводу «Північний потік-2»? Скільки часу минуло від його початку і лише зараз ця резолюція? Давайте ісходити із того, что ни у какой страны нет постоянных друзей. И в экономической сфере, в сфере экономической безопасности европейцы исходят из очень прагматической позиции. У них позиция очень рациональная и прагматическая. Когда они увидели, что может быть альтернатива Северному потоку, вони прийняли таке рішення. Але вони вже вклали чималі кошти у будівництво цього. Тут не можна забувати і о негативній реакції Сполучених Штатів на будівництво цього Северного потоку і від явно вираженої позиції президента Сполучених Штатів Трампа, який висказався по цьому поводу в дуже негативному контексті. І если раньше такого посыла со стороны Соединенных Штатов прямого не было, были осуждения, были предложения европейским партнерам подумать, то тут был явно совершен посыл о том, что Соединенные Штаты категорически не приветствуют строительство Северного потока. То есть, наразі мы говорим про дуже велику авторитетність. Розумію. Заяви Трампа – це одне, а насправді, наскільки Трамп може впливати на ситуацію в Європі?
мы видим про то, что позиции Соединенных Штатов на данный момент достаточно сильны. И это, в общем-то, связано с личностью Трампа и с его достаточно прямолинейной политикой. Если политика Обамы всегда была такой, что европейским лидерам приходилось считаться Соединенными Штатами, но такого явного, его высказывания всегда имели достаточно мягкий такой характер по ряду вопросов. Лояльність, можливо, тоді дозволяла робити інші кроки Європі тоді. Розуміється. Тобто його позиція по ряду вопросів... Собі рекомендації. Так, да, вона не була явно виражена. То тут позиція Соєднаних Штатів в лице президента Соєднаних Штатів була дуже явно виражена і дуже простими словами, словами бізнесмена, а не політика. Є, власне, до завершення цього будівництва ну не так багато. Трошки більше до кінця 2019-го. 1 січня 2020 року вже могло стати фінальним. Тобто за такий час все ж таки можна докорінно щось змінити, на вашу думку? Давайте опять-таки ісходити із логіки наших європейських партнерів. Часто українське общество, політики українські, вони ждут от Європи каких-то очень быстрых решений, радикальных заявлений, которые бы, например, осудили одну сторону и высказали за другой. Принятие решений в Европе, оно другое. То есть европейцы, они изучают точку зрения со всех возможных сторон, высчитывают все возможные последствия, как экономические, так и политические. И нравится это или не нравится украинскому руководству, но логика принятия решений у них, парадигма принятия решений у них такая. Mm-hmm. То есть изучим со всех сторон, только тогда примем решение. Пусть даже они посчитали, высчитали экономические риски, высчитали политические риски. Ну і, власне, щодо економічних ризиків, ми запитаємо у нашого чергового гостя, який зараз до нас приєднається. Це Михайло Борисов, економіст. Запрошуємо до нас в студії. Проходьте, будь ласка, дякуємо за те, що встигли на наш ефір. Знаєте, ось за 10 хвилин спілкування з вашим колегою багато економічних питань у нас. В принципі, дуже слушну думку сказав Андрій, те, що коли справа стосується економіки, у європейських країн друзів немає. Ну, не тільки у європейських країн. Ми живемо всі на одній земній кулі. Вот. І на цьому земному шарі кількість газових місцерождень, воно, в общем-то, не відомо, їх кількість обмежена. І газопроводи жорстко прив'язані конкретним місцерожденням. Тому, вот, скажем так, чем угрожает Украине Северный поток, он ничем не угрожает. Он Украины вообще не касается. То есть это надуманная абсолютно ситуация. То есть здесь столкнулись интересы двух глобальных игроков. Соединенных Штатов, которые хотят поставлять в Европу свой жиженый газ. И Россия, которая, Российская Федерация, которая хочет поставлять как можно больше газа в страны Европейского Союза и не дать Катару поставлять свой газ в Европу. Вот здесь два глобальных игрока. Европа и Украина. Украина вообще тут последнюю роль играет. Тоді виникає питання, власне, за ким буде перемога, на вашу думку? Ну, скажем так... Європа чи Америка? Ну, Європа по сравнению с Соединенными Штатами и Российской Федерацией – это не игрок, на мое мнение. То есть это будет решать Вашингтон и Москва. Как они договорятся, так и будет. Тобто це їх справа між собою вже? Да, Європі остается принять это решение, но Украине тебе и подавно. Чи правильно вас розуміли, що на економіку України будівництво Північного потоку-2, якщо дійсно відбудеться, зовсім ніяк не вплине, тобто економіка України не постраждає? Абсолютно не пострадает, потому что Российская Федерация заинтересована в том, чтобы стать, если не монополистом, то почти монополистом на европейском газовом рынке. Поэтому чем больше газа Россия сможет закачать в Европу, тем ей лучше. И, соответственно, тем лучше Украине. Опять-таки, возникает вопрос, значит, через территорию Украины... Тобто, на вашу думку, це наша спільна справа, така собі, можна так сказати. Тобто, на вашу думку, це така спільна мета, можна сказати, Росії-Україна? Да, і более того, через территорию Украины идут две
трубы, от двух газовых месторождений. От Оренбургского и Новоуренгойского. И, скажем так, если Украина, допустим, Российская Федерация прекращает транзит газа через территорию Украины, а куда она денет Оренбургский газ и Новоуренгойский газ? В небо? Заглушить газовое месторождение невозможно. Вот поэтому Россия качала, качает и будет качать, и хранить газ здесь в Украине. Но вопрос, где плата за транзит и где плата за хранение газа? На территории Украины находится 13 подземных хранилищ газа емкостью по 2-3 миллиардов кубометров каждое. В чем стоимость подземного хранилища газа? Это, скажем так, два атомных энергоблока. Это очень дорогое сооружение. И Северный поток — это вообще штокмановское месторождение Баренцевого моря. Какое воно отношення має до України? Ну, власне, ваше ставлення до резолюції Європарламенту, який виступає проти будівництва Північного потоку-2, вважаючи це більше політичним проєктом, ніж комерційним? Ну, скажімо так, я слышав немало, скажімо так, не очень лицеприятних відзывів о роботі Європейського парламенту, як і всій європейській бюрократії. На том, насколько там компетентные люди. Но, в принципе, понятно, что общий интерес, наверное, Европейского Союза не быть привязанным к одному монополисту. То есть они хотят и там получать газ. Тем более, что, скажем так, ну, будем считать, на севере Европейского Союза есть страна Норвегия, которую приглашали в Европейский Союз, но она их послала куда подальше. И она добывает достаточно большое количество газа. И поставляет его тоже в страны Европейского Союза. То есть у них есть выбор. Соединенные Штаты, сжиженный газ, Норвегия. Такой газ, Росія такой газ. От, пожалуйста. Ну і цікаво, дуже, власне, висловлюють свою думку наші телеглядачі. Дуже переважна кількість із них вважають, що не призупинить будівництво Північного потоку-2. Це, власне, 90% і, відповідно, 10% лише вважають, що дійсно зупинять. Ну і давайте долучимо до нашої розмови економіста Андрій Новак з нами на телефонному зв'язку. Вітаємо вас. Добрий вечір. А ви знаєте, щойно у цій студії пролунала така думка, якщо таки завершить будівництво Північного потоку-2, то це жодним чином не вплине на економіку нашої країни, тобто вона не постраждає. Чи погоджуєтесь ви з такою тезою? Ну, звичайно, з цим не можна погодитись, тому що сама не економічна, бо це не економічний проєкт, а сама політична суть Північного потоку-2 – це позбавити Україну транспортування російського газу до Європи, яке зараз є ключовим на сьогодні. І таким чином Росія хоче знівелювати повністю важливість України як транзитної держави для Європи. Ніякого економічного сенсу і обґрунтування цього потоку немає і не може бути, тому що саме його будівництво, первинна вартість – це 10 мільярдів доларів, а потім обслуговування в умовах, коли загальна тенденція зменшення споживання традиційних джерел енергії і збільшення споживання відновлювальних і альтернативних джерел енергії – це означає, що економічного сенсу в цьому проєкті немає. Це суто політичний проєкт. І те, що Європарламент зараз нарешті дозрів до розуміння цього і тому прийняв у переважній більшості голосування рішення, що цей проєкт треба зупиняти, оскільки він є небезпечний для Європи в плані вже енергетичної безпеки Європейського Союзу і всіх країн Європи. Це вже перший такий позитивний дзвіночок і для України, і для самої Європи. Звичайно, це рішення Європарламенту тепер потребує окремих рішень парламентів і урядів кожної країни-члени ЄС. Але, як правило, якщо подивитись на політичну історію прийняття рішень в Європейському Союзі, вони ці рішення приймають дуже довго, тому що як-не-як це об'єднання 27 країн. Але якщо вже щось приймає центральний орган Євросоюзу, Європарламент, Єврокомісія, то, як правило, більшість країн або всі країни Європейського Союзу в різній динаміці, з різними темпами, але все-таки рішення центрального європейського органу потім повторюють, імплементують. Дивіться, на студії є ваш колега Михайло Борисов, який, я так судячи з реакції, не зовсім, а погоджується з вашими словами. Михайло, можете полювати. Скажіть, будь ласка, куди Росія подіне газ з Оренбургу і з Нового Оренбургу, якщо вона припинить транзит через Україну? Справа в тому, що тут не має значення джерела добування, має значення транспортна система.
І ми розуміємо, що ті санкції, які зараз застосовують фарватері, це Сполучені Штати Америки, а потім практично дублює Європейський Союз, це такі комплексні, повільні, але санкції за принципом удава. Тобто це таке повільне стискання Росії як країни-агресора, в даному випадку в економічній сфері. І в сфері, яка є найбільш чутлива для самої Росії, це продаж їхніх енергоносіїв. Як ми розуміємо, те, що Росія розраховувала на китайський ринок, не реалізується. Ми бачимо зі сторони Китаю таку майже байдуже ставлення до російських таких мегапроєктів. І паралельно Китай буквально цими днями налагоджує стосунки з Сполученими Штатами Америки. А це означає, що комплексно Росія фактично випадає поступово з геополітичного інтересу не тільки світового, але й регіонального в євроазійському просторі. Будь ласка, Михайло. Тобто газ Оренбурга і Нового Оренбурга піде в небо. Я вас правильно зрозумів? Я вам скажу так, що, знаєте, є вираз відомого політика з минулого. Так? Що таке політика? Політика – це сконцентроване вираження економіки. І навіть те, що саме Сполучені Штати Америки так педалюють закриття Північного потоку, пояснюється економічним інтересом Сполучених Штатів Америки продавати на багатий європейський ринок свій сланцевий газ. І оскільки для будь-якої країни Європи набагато важливіше, там, на порядок, на два порядки важливіше Сполучені Штати Америки, їхній ринок, їхні інвестиції, ніж Росія, то поступово, звичайно, з опором, але поступово переважна більшість країн Європи, якщо не всі, зрозуміють, що все-таки хороші стосунки з Сполученими Штатами Америки набагато важливіші, ніж один проект з Росією. Це політичні відповіді, не економічні. Економічного відповіді у вас є. Я вас слабо чую, чесно кажучи. Ще раз повторіться. Я говорю, что это у вас политические ответы, а не экономические. Еще раз, могу третий раз повторить вопрос. Куда Россия денет газ Оренбурга и Нового Оренбурга, если она прекратит его качать через Украину? Куда? Я вам скажу так, еще раз повторю, что политика – это сконцентрированное выражение экономики. Совершенно верно. Так зачем же вы рассказываете такие вещи? Зачем же вы такое рассказываете? Куда Россия денет газ? Куда Россия денет газ? Сколько раз вам повторять? Я думаю, что ни Европу, ни тем более Украину не цікавить, куда Россия денет газ. Подождите, это не то, что вы думаете, я говорю, куда Россия денет газ? Якщо північний потік проект буде закритий чи призупинений, то в Росії не буде іншого виходу, як транспортувати його через українську газотранспортну систему. Ой, Боже мой. Що і є нашою метою. Тяжело. Дякуємо Андрію за вашу думку, за включення. Андрій Новак, економіст, був з нами на телефонному зв'язку. Прошу. Така діаметральна думка. Я б сказав, що в цих двох точках зрення треба поїскати ще третю. Давайте ви будете третьою стороною. Я попитаюся бути третьою стороною, на себе, звісно, не візьму, тому що я не економіст. І що, уважаємий гость, який прийшов зараз в студію, на самом деле, це мой преподаватель по економіці, який когда-то вел у мене. Я так відкрою небольшой секрет, коли я учился в університеті. Но я можу здесь сказать, що позиция, которая была выражена нам по телефону, она, возможно, очень оптимистическая, но насколько она под собой имеет реальную подоплеку. То есть то, что говорил уважаемый экономист Новак, это то, что бы нам хотелось. Но не то, что на данный момент есть в реале. Относительно точки зрения о том, что вот этот вот поток никаким образом на экономику Украины не окажет влияния, для меня это тоже позиция не совсем, возможно, та, которую придерживаюсь я. Потому что, в общем-то, поиск альтернативных источников энергии, альтернативных, в том плане, что диверсификация поставок газа, это является целью Европы, в общем-то. И
конечно же, оно не уменьшит те поставки газа, которые идут через Украину очень быстро и сейчас, но в глобальном аспекте, в аспекте перспективы, возможно, оно и окажет свое негативное влияние. Но, конечно, не одномоментно, а в глобальной перспективе. Я хотел бы вот такой внести еще такую как бы поправочку. Ну, в глобальной перспективе может все что угодно произойти. Действительно, тут никто ни от чего не застрахован. Но когда строился газопровод Уренгой-Помар-Ужгород, еще в советское время, в конце 60-х, в 60-е годы, значит, он строился, как говорится, по уму. И было понятно, что добыча газа, она практически зимой и летом одинакова. А потребление газа зимой и летом в Европе, по крайней мере, в разных климатических, когда холодно, потребляется газа больше. Значит, что делать с газом? Значит, нужно его запасать летом. И было построено 15 подземных хранилищ газа, транспортных хранилищ газа по территории газопровода. Из них 13 находятся на территории Украины. Спрашивается, где Россия хранит свой газ? На территории, по всей ветке Северного потока, который проходит по дну морей, Баренцево и так далее, Балтийского моря, извините, никаких подземных хранилищ газа нет. Які преференції, власне, Україна має зараз цього? Аж ніяких? Что? Які преференції, яку вигоду має? Значит, те, хто сидить на трубе, имеют очень большие преференции. Те, хто сидить на трубе, те, хто контролирует. У каждого, значит, у нас в чем проблема, или, как говорят, в чем фишка? Что у каждого из наших олигархов, ну, не у каждого, значит, но тех, кто к трубе имеет отношение, есть свой кусок трубы. И его доход зависит от того, какое количество газа и по какой цене будет прокачано через его участок. То есть, чем дороже будет газ прокачиваться, тем... Тут идется уже про особистые интересы. Да, это личные интересы наших олигархов. Тут просто еще возникает вопрос, откуда Украина будет покупать этот газ? И то, что оно... Нет, так дело в том, что мы с Россией, вот с Оренбургом и с Новым Уренгоем связаны как сиамские близнецы. Если сиамские близнецы подерутся, чем закончится драка? Достаточно тяжело придумать что-то альтернативное. И то, что говорится про то, что мы газ у России не покупаем, из-за того, что он дошел до Европы, а потом пошел на Украину, он польским или венгерским или каким-то еще не стал. Такая фантастика. Но я думаю, что владельцы, вот скажем так, автомобилей из газобаллонного оборудования понимают, что газ идет из баллона в двигатель. В принципе, теоретически, конечно, можно газ из двигателя подать в баллон. Но вот реверсные поставки газа — это примерно то же самое, такая же фантастика. То есть никаких реверсных поставок газа нет и быть не может, потому что газ прокачивается — это очень сложная высокотехнологичная система. По территории Украины находится порядка 40 газокомпрессорных станций, которые поддерживают давление 75-80 атмосфер, и они направлены все в одну сторону. Значит, для того, чтобы пустить реверсный поток, значит, нужно остановить полностью прокачку газа российского. Естественно, поднялся бы шум, и уже невероятно, если бы это такое произошло. Трубы-то другой нет. Значит, нужно переориентировать, перенастроить все эти газовые компрессорные станции, чтобы они развернулись в другую сторону. То есть это неимоверное мероприятие. То есть такой бред, который нам рассказывают, это только нужно быть человеком абсолютно несведущим в технологии и поверить в то, что можно газ из двигателя закачать назад в баллон. Добре, виникає тоді питання, якою може бути реакція Росії на такі, власне, рішення Європарламенту? Ну, я сказал, что Россия, вот как я сказал, в принципе, и то, что говорил эксперт Новак, будет решаться на уровне Москвы и Вашингтона. Как это решалось уже 200 с лишним лет решается. Вот немножко истории. Какая страна первая признала независимость североамериканских Соединенных Штатов в 1776 году? Российская империя, императрица Екатерина II. Какая страна поддержала федеральное правительство США в гражданской войне? Я прислал туда в том числе две эскадры в Нью-Йорк и Сан-Франциско, чем обеспечивала перелом и блокировала британские и английские поставки южанам. Российская империя. Ну, давайте, вы, кажется, еще будете... Обе мировые войны, союзники по одну сторону окопов и так далее. Вы, кажется, еще долю, подальше долю Північного потоку-2 будут между собой з'ясовувати Россия и Сполучені Штаты. Есть реакция Сполучених Штатов, которые выступают против будівництва, потому что, на их думку, Понятно, что Соединенные Штаты хотят поставлять свой жиженый газ в Европу. Россия хочет поставлять свой газ, но компромисс, я думаю, что будет непременно найден. У якому выгляде цей компромисс может быть? Какая-то доля, то есть монополии не будет, не может как говорится, в этом экономическом поединке не может передавить не могут передавить ни Соединенные Штаты, ни Российская Федерация. То есть будет найден какой-то компромисс. Цей компромисс может стосоваться нашей страны? Еще раз говорю, что это к нам не имеет никакого отношения. В прошлом году, вот это официально, в начале года же называлась цифра, мы очень гордились, ну, не мы, а наше правительство, что транзитом в Евросоюз
прошло, то есть они, правда, не говорили откуда, вот просто откуда-то из воздуха, прошло 93 миллиарда кубов метров газа в 2017 году транзитом. Откуда взялись эти 93 миллиарда кубов метров? Это из Оренбурга и Нового Уренгоя. Куда денется этот газ? Я говорю, что если человек некомпетентен отвечать на такой вопрос, пусть не отвечает. Чи може ця ситуація спонукати Росію до якихось таких активних, агресивних дій, власне, щодо України? Можна, ні, я, ні в коєму случаї. Скажімо так, якщо б Україна хотіла щось зробити дійсно реальне, то це треба було робити весною 2014 року, десь в початку марта, коли в Криму з'явилися зелені чоловічки. На пару днів зупинити транзит російського газу, сказати, у нас форс-мажор, звините, які... Мы не знаем, кто это такие, даже Путин не знает, кто это такие. Мы пока вот не выясним, останавливаем транзит газа. Все, через три дня никого, ни одного зеленого человечка не было бы в Крыму. То есть, если бы Украина хотела. Украина не хочет, это выгодно. Это огромные деньги, это сотни миллионов, это миллиарды долларов. Только транзит и хранение. Украина ничего делать не будет. То есть, те, кто сидят на трубе, то есть, если они будут сидеть и дальше, все будет как и раньше, все будет продолжаться. Относительно политической позиции и... Я тут не совсем согласен относительно того, что это будет решаться, как вы сказали, на уровне Вашингтона и Москвы. Ну, то нет, есть, Европа тоже будет. Да. Я как раз про то и говорю, что тут возможен активная роль, как мне кажется, действительно наших европейских партнеров, потому что, в общем-то, заинтересованность в диверсификации поставок газа – это их главный приоритет, один из главных приоритетов. Совершенно верно. Но смотрите, что происходит политически сейчас, вот политика в Европейском Союзе. Великобритания, значит, проголосовала за выход. И вот сейчас Тереза Мэй, в общем-то, как бы такой уже скомпрометированный политик, то есть в ближайшее время она уйдет в отставку. Скорее всего. Я не говорю, что вот буквально завтра... На праймере она победила. Посмотрим. Значит, во Франции Макрон, которого называли и называют банкиром Ротшильда, вот допустил в стране вот такие вот беспорядки. То есть массовые такие протесты свидетельствуют о его падении его рейтинга. В Германии Ангела Меркель тоже в ближайшее время, то есть она уже все, она уже свое, как говорится, жила. То есть ключевые игроки Европейского Союза, Франция, ФРГ и Великобритания сейчас находятся на распутье. Поэтому... Тобто недостатньо польових керівників країни. Подождите. Тут как раз очень принципиальная позиция, что позиция европейских стран и их политика, она не основывается на определенных ключевых фигурах. У них политик, данный глава государства, не имеет такого важного значения, как это, например, в президентских республиках, как это, например, в Соединенных Штатах или же в России. То есть там политик исполняет больше техническую роль. И от того, что вот ушла Меркель, политика Германии коренным образом не изменится. Как и Франции, как и Великобритании. Кстати, та же Мэй, она своей партии большинство голосов высказали за нее. То есть она там по их внутриполитическим перипетиям она победила. Ну, это ладно, это не имеет этого значения. Так, у нас залишається буквально хвилина. Там тим паче у Меркель, здається, вже є наступниця, яка буде сповідувати її позиції. Давайте по 30 секунд певні підсумки, чим, власне, закінчиться вся ситуація з резолюцією Європарламенту, чи добудують «Північний потік-2», чи все ж таки ні? Ну, я думаю, що добудують, моя думка. Я такої позиції не придерживаюсь, я все-таки думаю, що здесь о прийнятті вот этого політичного рішення оно потянет за собой решение экономическое. То есть, возможно, политические соображения все же победят в данном конкретном случае, но это, опять-таки, не является какой-то большой заслугой Украины, давайте вещи называть своими именами, оно является, в общем-то, политической волей наших европейских партнеров. И то, насколько... Они посчитали, что так правильно сделать с экономической точки зрения. 50 на 50 у нас у студии. Еще наши глядачі. Глядачі наші вважають трошки інакше. Власне, 91% вважає, що все ж таки не призупинять, і відповідно 9% вважає, що призупинять. Все ж таки є більшість в думці. Так. Ну, а з нами був Андрій Фальковський, доцент Одеського регіонального інституту Держуправління при президентові України, а також Михайло Борисов, економіст.
Ну і далі, далі дивіться в ефірі 7-го телеканалу «Світові новини». А, зокрема, ви дізнаєтесь про таке. Страсбург оговтується від стрілянини на різдвяному ярмарку. Містяни влаштовують пам'ять загиблим. Про це не тільки. Дивіться далі. А о 19:20 ми знову в цій студії говоримо про Олега Сенцова.